белом свете Феодот Стрелец. Долой, молодец! Был Феодот ни красавец, ни урод, ни румяный, ни бледен, ни богат, ни беден, ни у парше, вот, ни у парче, а так, вообще... А службу Феодота рыбалка да охота. Царю дичь да рыба, а Феодоту спасибо. Как-то раз дают ему приказ чуть свет поутру явиться к двору. Царь на вид сморчок, башикать кулачок, а злобный стебьем, а громадный объем. Смотрит на Федьку, как язвенник на редьку. Так у Федьки от страха намокла рубаха, у висках застучала, у пузи заурычала. О, тут, как говорится, тут сказки начало. Нам на утренний рассол прибыл английский посол. А у нас в дому закусоки, полугорбушки, дымосол. Собирайся, братец, в путь. Да съесть снова нам добыть. Глухаря! Аль, куропатку? Алешо! Кого-нибудь! Не смогешь? Кого винить? Я должен он тебя казнить. Государственное дело. Ты улавливаешь нить? Я что, я-то не пойму? При моем-то приуму! Чай! Я лапкам сил хлебаю! Соображаю, что к чему! Получается, на мне вся полиция?
Персика в стране? Угу. А, не добуду. Куропатку. Беспременно быть в войне. Шубы! Архиский! Посол с голодухи не болтал! Я! Головы не пожалею! А без печу разно сол. Обошел Федот, сто лесов, сто болот, да еще зазря. Ни куропатки, ни глухаря. Вдруг видеть. Ой, птица лесная голубица. Сидит, не таится, ружа не боится. Вот где счастье, а? Вот беда. Дичи нету и следа. Подстрелю-ка голубицу. Хоть какая-то еда. А вообще-то говоря, голубей ругают зря. Голубь, ежели в подливке, он не хуже глухаря. Не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как вонесешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Буду шить, стирать, варить, завиды не корить. Играть тебе на скрипке и клопов тебе молить. Ой, что за притча? Не пойму. Ландать! Ой. Лезь ко мне! Суму! Там на месте разберемся.
Куди? І що к чому? Федя, ты да я, мы теперь одна семья. Моя душа вверх. Глядел бы. Ух, не Даша, только стать твоим супругом мне не светит ни шиша. Как нонечки куры поют петухами, ай, Лёшеньки, ай, люби, как нонечки жены владеют мужьями, ай, Лёшеньки, ай, люби, я возьму мужа за ручку, брошу на постель, ай, Лёшеньки, ай, люби, лежим уже тут, а похоть скажу кто-то. Царя на приеме у царя. Ну и дал мне царь задание. В смысле, значит, глухаря. Хоть надейся, не сезон, не сезон. Ну, спорить с властью не резон. Ладно, думаю, да буду. Ну, чай глухарь, а не биозон, не биозон. Проходил я цельный день. А удачи хоть бы тень. Ай, ни одной серьезной птицы. Все сплошная дребятень. И теперь мне, мил дружку, не до плясок нот на лужку. Завтра царь за это дело мне тяпает башку. А, такое ни к чему. Ни на службе, ни в дому. Потому как весь мой смысл исключительно в буму. Не кручись и не хнычь. Будет стол и будет дичь. Ой, ну-ка встаньте передо мной, и Тит Кузьмич, и Фрол Фомич. Ой,
Вызываете интерес ваш технический прогресс. Как у вас там сеют брюку с кожурою, а без? Вызывает интерес ваш питательный процесс. Как у вас там пьют? Как с сахарином, а без? Вызывает интерес и такой, что разрез. Как у вас там ходят бабы? В панталонах, а без? Без. Я постеснялся и хоть послаб. Ой, Альса все башкой ослаб. Ой, девы, что не говорили? Ой, все один у вас ведет на баб. Ой. Ты опять в свою дуду. За даму в тюрьму, имей в виду. А что, ничего. Я ж не просто была, понял. Я ж в туалетику веду. Ой, девка, Эван, подросла. Аташак отполвясла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу королю за посла. Погляди, испанский грант. Уши щеголь, уши франт. В каждом ухе по бруянту. Чем тебе не вариант? Вау! Кабы здесь толпился полк, в приряканьях был бы толк. Ну а нет, хватай любого, будь он хоть тамбовский волк. Или ты в России власть, так и прав России в сласть, а в мою судьбу не суйте, и в любовь мою не власть. У доме этих этажа мосту штук на этаже. Мне отъехать к Илону аж не даже сужа. Коль любовь и вправду зла, дык полюбишь и козла посла. А попутно мне попыравишь и тарыгу выйдешь. Я под этот интерес сплавлю им пеньку и лес.
Леся! Вся общественность согласна. Только ты идешь у разрез. И коль бы ты не супил бровь, повторяю вновь и вновь, индивид имеет право на свободную любовь! Хомешина! Свободный ловит свободный гагас! Санага Барасима! Может, дело наконец и дошло бы до колец, кабы вдруг меня сосватал твой Феодотушка стрелец. Генерал, он сведений собирал. Вот спрячуть рожу в бороду и шесть по городу. Вынюхивает собака думающих инако. Подслушивает разговорчики. А вдруг устанет заговорщики? Иди чего услышать, у книжечку запишить. А всем в аккурат к царю на доклад. Царь и государь, воевода! Ты поехал воевать, и на среди печи на палате со своим братом с ухватом, со сестрою кочергою. Мужчина-старь, ты наш царь и сударь, Иуда. Слетелись на Федотов огород. Mm-hmm.
Али, курю з гора. Али грагаю опилки. И Али у карты проиграл. Али служба не мала. Али армия мала. Али в пушке обнаружил повреждение ствола. Докладай, без всяких врагов. Почему на сердце мрак? Я желаю знать подробно, кто, куда, чего и как, а? Был я, да, у стрельца, да у идута, молодца. Як узрел, яко, супругу. Так и ёп, брякнулся из крыльца. Трех детей, я не вру, саблю в руки не беру. И мы штательность такая, что того гляди, помру. А на медне был грешок, чуть не выдумал стяжок. Доктора перебужались, говорят, любовный шок. Обошел меня стрелец. Ну? Хоть и знал, что я вдовец. Ну-ка мигом янту кралю мне доставить в дворец. А коварного стрельца сей же час стереть с лица. А чтобы он не оттирался возле нашего крыльца. Умыкнуть ее не труд, да народец больно крут. Я прознаю, чья затея, в порошок тебе сотруть. Дерзкий нонче стал народ, не клади им пальца в рот. Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Ты у нас такой дурак. По субботам, али как? Нечто я должен министру объяснять, любой пустяк, чтоб худого при царя не болтал народ зазря. Действуй строго по закону, то бишь, действуй утихаря. Ну, тут как тут. Тихо! Награжу тебя за труд. Кузнецам дано задание, орден. К завтраму! Скують. День генерал уму у кулак собирал. Усё кумекал у поти лица. Как избавиться от стрельца? Так у башки мысли от напряга скисли. О, вспомнил о досуге, о старой подруге. О бабе-яге, о костяной ноге. Скажу-ка, говорит, к ней. Она поумней. Ой, ты чего это сам не свой? Не румяной, не живой. Ой, Оля Швед, подпите бургам. Али турок по Москве. И взбодрись, дворы. Чай не химия какая. Чай природные дары. А?
В ейном соке, генерал, есть полезный минерал. От его генералов ни один не помирал. Тут у нас один стрелец, шикограмотный стервец. Вот и вышло мне задание извести его конец. Только как? Башку срубить, дык молва начнет трубить. Не поможешь ли советом, як хитрее его загубить, а? Колен так, рятив и скор, что с царем вступает в спор, пусть он завтра ему добудет шитый золотом ковер. Чтоб наем была видна, как на карте у вся страна. Ну, а если не добудете, то добудьте-ка вина. Золотом узор. Государственное дело. Расшибись, а будь добер. Видна, как на карте, вся страна. Потому как мне с балкона нет обзора у них хрена. Не найдешь, чего хочу? Да-да, вот. На башку укорочу. Ай!
Не кручинься и не хнычь, пусть лютует старый хрыч, но-ка встаньте передо мной, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. Ты вчера испортил ковер, ну так и я его припер! Ха! Все согласно договору, и рисунок, и ковер! Вся Россия сполна на ковре отражена! Си ковер тебе подарок, сыткала моя жена! Ай ты ухарь, ай ты хват! На скольких же ты жена? А ли ты сосватал сразу цельный ткацкий кандидат? Вот у тебя, Федор, жена, хоть умна, да еще жена, а соткать такое за ночь их дивизия нужна. Ай, ковер, я тешен зор, ай, не оттуда у ковре узор, ну так и я его подмышку, да я и кончен разговор. А чтоб не зря пропасть трудом, а я купцам его продам. И получаю из России уплываете в Амстердам. Ты дурак! Мне похрить тебя плетьми четырьмя, али пятьми, чтобы ты не изгилялся над серьезными людьми. Но поскольку я спокон чту порядок и закон, вот тебе пята на водку. А где? И пшёл отсюда вон! Ну, давай. Обмяшурите чуток, только сей чуток потянет след примерно на пяток. О, ты у нас широк у плеча,
а башкой совсем зачах. Вот у Мишка и поправишь на казенных-то харчах. Упеки меня во срок, на какой год на срок. Все одно сия наука не поет мне дурню впрок. Чего опять? Смурной? А что причины? Кто виной? Аль гешпанец? Гоночица. Аль француз пошел войной. О, из плесени кисель. Чай не пробовал досель. Так испей, в раз забудешь про мирскую карусель. А, он на вкус не так хорош, зато сыпает дрожь. Будешь завтра бы здоровый, если только не помрешь. Я опять насчет стрельца. Я в беде моей конца. Оттого и хвораю, оттого и спал с лица. Да чего ж подлец хитер? Всем вокруг носы утер. Сколь ты тут не колдовала, а добыл он тот ковер. Хоть на вид он и простак, а башкой варит мостак. Так что впредь колдуй серьезней, с чувством. Так твою раз так. Колдуй! Баба! Колдуй! Дед! Пальцах нет. Туз, бубен новый. Гроб сосновый. Пристрельца мне. Дай ответ. А? Так. Угу. А, вот что вызнала его. Да пусть он сыщет вам оленя, чтоб из золота рога, а почти весь белый свет таковых в природе нет. Ян-то я табе голуба, говорю, как краевед. Государственное дело. Позарез нужен олень. Коли ты царю слуга, пойдь за горы. Слуга. И сыщи мне там оленя, чтобы золото рога. Не хунди. И не оперечь. Да поди обеспечь.
А не то в моменту знаешь, как башка солетается болеть. Ты чего глядишь сычом, откручинишься в чем? Алю солянки мало соли, аль бяштец не доперчем. Да какой же там обед? Сердце мучил! Спасу нет. Утро опять придется перед ним держать ответ. Это царь людей врага. Снова ждет меня в дога. Отыши, кричит оленя, чтобы золото рога. Не кручинь синих нычь, есть печали опричь. Извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. Чай заждался! Добрый день. Глянь сюда, когда не лень. Ты ж заказывал оленя. Ну так вот тебе олень. Багдаде их отсил штук три. А теперь прикинь, солдат. Где Москва? И где Багдад? А ли ты смотался за ночь до Багдаду и назад? Ну даешь. Ядрёна воз! Олень тебе не гож. А вчерась мотарил душу. Вынь, оленя да положь, коли ты и так богат. Я верну его у Багдад. Ну кто там нонича у власти? То-то парень будет рад. Федька, ян-то брось, аль с башкою будешь рось. Я ж твои намеки вижу, исключительно насквозь. Ну да ладно. Запрястишь, разве черта не простишь?
тебе. Пятак. На водку. И катись, куда хочешь. Ты чего, Леня, тебе? Вон и прыщик на губе. Растратил ты здоровье. Политическую борьбу. О! О! Спробуй заячий помет. Он ядреный, он проймет. И куда сали мне меду? Хоть по вкусу и не мед. Он на вкус хосея крут. И с него бывает мрут, но какие выживают. Те до старости жабут. Ты мне, бабка, не крути! Ты изыскивай пути! Ты придумай, как Федота до могилы довести! Сколь не билась тейга, а не вышла нифига! Раздобыл Федот оленя драгоценные рога! Ты башку себе продуй, ты подсятельный колдуй! Наш стрелец, как оказалось, не такой уж обалдуй! Вообще-то я хитра, в смысле подлости нутра. Ну что ты мне сегодня не колдуйте с утра? Ой, тебе колите, болите! И вроде огнем палить. Я давно подозреваю у себя энцефалит. Ой, чем это худо мне. А, услышь, как хрумкает в спине. Словом, раз такое дело, я вообще на бюллетне. Захворала? Не беда. Съешь лягушку из пруда. Нет надежней медицины, чем природная среда. Ой, ты морочишь мне мозги. Даже думать не моги. Лучше всю свою подлючесть на работу напряги, а полезешь на рожон, выносся! Бля! Блю! Изнажен! Пусть Адот проявит прыть, пусть умеет вам добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Запиши себе название, чтобы успешки не забыть. А не выполнишь к утру, порошок тебя сотру. Потому как твой характер мне давно не по нутру. Так что нечего губы дуть, а давай скорее в путь. Государственное дело!
ты ухватываешь суть. Много душу мне и злей. Отчего ты, черт, и злей? Меню исключительно ценю! Только жизнь мою, Маруся, загубила на корню! Что мне делать? Как мне быть? Сказал мне царь доставить то, чего не может быть. Не печалься и не хнычь, стоит только кинуть клич. Ну-ка, станьте предо мной, этих Кузьмич, выполнить! Выполняйте сей же час. Извиняемся, хозяйка, и это дело не про нас. Кабы схемку отчертёшь. На детей вертёшь. Ну а так ищи сколько хочешь. Чёрта лысого найдёшь. Тебе, любимый, самому идти в поход. За границей не блуди. У чистоте себя блюди. Разговоры и не мешайся. И знакомств не заводи. О, избегай пустых морок. Избегай кривых дорог. Да. Думай больше о здоровье, ешь сметану и творог. О, ты ворусь того, не трусь. Образуется Марусь. Сполню царское задание и целёхоньки вернусь. Без меня не унывай. Чаще фигус поливай. Хас, играй на бабалайке! Да хас, на пальцах вышивай! Но сунься такой, а? Кто нарушит твой покой? Мне тебя учить не надо! Сковородка под рукой! Ой! Ушел Феодот, у заморской поход. Узнал про то генерал, последний ум потерял. Бежит наш хитрец к царю у дворец. Доложить, что стрельцу конец. Ой, уж и дырку для ордена просверлил толстомордина. Ну давай. Хороша ли плохая весть? Докладай мне все как есть. Лучше горькое, но правда, чем приятное, но лесть. Только если ента весть снова будет, не бог весть. Ты за ентку и правду лет на 10 можешь сесть. Пошёл!
Иди, ты голодаю. Ну чуть зря Федька поднял якоря. Слава богу, отвязались от него, от упыря. Вот пущай он паразит по морям и газит. Нам с тобой, Янтухарь, больше видеть не грозит. Ну-ка, нянька, подь сюды. Принимайся за труды. Рвись, темечко, Володя. Те, которые сяды, а какие не сяды, те расчесывай в ряды. Да полегче, лебяшком-то! У меня там не сады. Что ж чесать-то? Старой черт, коли лысину печет. У тебя ж тут каждый волос надо ставить на учет. И на кой-то мне нужна в этом возрасте жена. Ведь тебе же как мужчине, извиняюсь, грош цена. Хоть волосьев я лишен, а жениться я должен. Шах персид, кто же лысый? А имеет 40 жен. Я ж хочу всего одну завести себе жену. Не что я в антимном смысле, и одну не тяну. Да у шаха-то видать, если силушка и стать. А тебя, ой, царчок ты дохлый, с под короны не видать. У тебя в твои лета сила все ж таки не та. Поберег бы ты здоровье, ведь тебе уж больше 100. Эка важность больше 100. Лишь бы кровь была густа. Говорят, с любви покорны все буквальные возраста. Так что, нега, хошь не хошь, а я надел и гош. Коли все любви покорны, то и я покорный тоже. Ты, дружок, из тех мужей, что безвреднее ужей. Егазять они кусают, не сказать еще хужей. Чтоб чужую бабу скрасть, надо шпылами дестрать. А твоя теперь задача, о, господи, на кладбище не попасть. Ну, ты чего молчишь? Двумя дальками бренчишь. А я, видишь, как поганец, государственный простишь. Нянька гнёт меня в дугу, а министр не уго. Ты у нас повороня, вот и дай отпор врагу. Так ведь бабьи-то суды про мужчин всегда худы. Ты у себя не сублевайся, ты любовник, пу, хоть худы. Гордый профиль, твердый шаг, со спины век чистый шаг. Только сдвинь корону на бок, чтоб не висло на ушах. Вот. Министр, мне не враг. Все как есть, сказал, без враг. Да ведь он мужик, не глупый, не гляди, что он муда да дурак. От тебя ж один бедлам! Стыд цару! Конфуз послам! Я давно интересуюсь, ты не засланная к нам? Не шпион! И не вряди! А смелься! Гляди, разговор у нас с тобою будет крупный впереди. По заданию царя дядька отбыл за моря. В общем, я его отеда сплавил. Проще говоря... Чтоб не обедствовать одной, становись моей женой. А чего? Мужик я видно. И на ласку заводной. Не успел ша Федот шагу сделать от ворот, а уж вороны слетелись на Федотов огород. Ты мне, девка, не дури. Предлагаю, так бери. Чай к тебе не каждый вечер ходит. Удобные цари. Сей же час, мне я говорю, собирайся к алтарю. Очумею от восторга. Дай нюхнуть на шатырю. Ты уж лучше у государь за другими приударь. Манишь забота, ожидать Федота, да глядеть на календарь. Полна девка, слухи врут, ждать стрельца напрасный труд. Он в каком-нибудь Гонконге жрет какой-нибудь грейпфрукт. Ты сама, дуреха, взвесь, он-то там, а ты-то здесь. Нет, теперь еще Федота. Был Федот, да вышел из. Хоть секи меня бичом, хоть руби меня мечом, все одно твоей супругой я не буду нипочем. Ты, Марусь, меня не зли, и конфликт со мной не отли.
меня на медни из Парижу гильотину привезли. Светь сказано мной, лучше будь моей женой. У меня ведь тоже нервы, я ведь тоже не стальной. Уходи! Постой прочь! И в мужья себя не прочь не уйдешь! Да я могу и сковородку и помочь! Ян-то шо еще за мода? Сковородкою? У царей! Ну-ка, тебе шо у дверей, у кандалы ее скорее. Вот помойся в дюрьме и поправься в уме. Сколь ты, девка, не кабенси, а поженимся к весне. Ой, тревожится, Федот? Время-то идет. Решил, без истерики съезжу до Америки. Вынул карту, сверилка. А нет, не Америка. Остров Буян, будь он окаян. Может, у карты какой изъян? Окажи хозяин честь! Покажись, каков ты есть, а? Неприлично как-то гостю в одиночку пить да есть. Чай на острове вдвоем, веселее скучать вдвоем. Где копчишки раскидаем, где поджарочки нальем? Для меня и то секрет. Сам порою сомневаюсь, то ли есть я, то ли нет. А, да, у меня завод не счесть. Есть я, да? Да нечем есть. Есть табак? Да нечем нюхать. Есть камня? Да нечем сесть. Так устал за 1000 лет, что не радость белый свет. Думал было удавиться, так опять же шеи нет. Ай, до встречи! Стало быть, я сумел тебя добыть? То, чего на белом свете вообще не может быть! Чем тоску и дохандря жизнь расходовать зазря? Может? С
сплаваешь со мною до российского царя. Прогуляйся, освежись белым светом, подружись. Да что за жизнь без приключений? Да это просто ужас, а не жизнь. Я полезный перспектив, никогда не сопротив. Я готов хоть в тёлом волей, лишь бы только в коллектив. Дай приказ, и хоть куды, хоть на добычу руды, буду вкалывать за даром, без питья и без еды. Я к любому делу гош, я у любой двери вхож. Я тебе, да что хошь достану. О, вхож, под такую войну вош. А? Вош оно, конечно, что ж, вош оно неплохо, тож. Но на ентой насекомой далеко не уплывешь. Раздобудь не лучше флот. Аля лодку. Аля плот. Раз уж ты такой искусный в этом деле, поляглот. Нам к утру часам пяти надо быть уже у пути. Потому как нас у России заждались уже поди. Одного. Подозрительное дело. Не случилось ли чего? О! С возвращением, Федот. Долго ж длился твой поход. Аль забыл свою Марусю, шо не ехал цельный год. За границей ты поди, развлечений пруд поруди. Приглядел, небось, подружку. Ты пригрелся на груди. Подал я белый свет. Жозефин и Генрей. Но таких, как и ты, красавец, среди их Маруся нет. А ходил я за моря, хоть и долго, да не зря. О, заполнил! Все ж таки задание хитрожожа умного царя. Кабы ведал ты, Федот, на кого ты тратишь пот, да ты шагу бы не сделал от родимых отворот. Ты же уехал. Он срамной стал ухаживать за мной, уговаривал, охальник, стать его иною женой. Да неужто? Ах, злодей. Вот теперь, теперь у людей. Вот и стой за честь мундира. Вот за службу и родей. Ну да ладно. Я ему растолкую, шо к чему. Я его до самых пяток распяшу под хохлому. Хватит делать чудо, дураков из российских мужиков, не терять теперь нечего, кроме собственных отков.
этот, как его? Народ! Народ! В общем, дело принимает социальный оборот. А всему виной Федот, и Антоон мутит народ. Отбивает население учинить переворот. Момент наступить просветление. Что касается ума, он светлёхоник, весьма. Слава богу, отличаем. Не забудку, а дерьма. Ты по что меня скорей отослал со 100 морей, а? Не за тем ли, чтоб жениться на супружнице моей? Энто, где же ты, злодей? Набрался таких идей, чтоб клепать, чтобы попало на порядочных людей. Да клятцу ли, Энто, мне приставать к своей жене? Вот и шли их обормотал в заграничное турне. Ты не больно до сердчай! Мы к тебе чай не на чай! Ну а будешь гнашиться, я все жубрила не за чай! А тебе, а подлеце, слова аж в черепопце! Да ты всему народу в душу наплювал! В моем лице! Зря ты, Федя. Для меня мой народ, моя родня, я без мысли об народе. Не могу прожить и дня. Утром мажу бутерброд. Ой, я говорю! Сразу мысль, а как народ? И икра не лезет в горло, и компот не льется в рот. Ночью устану у окна и стою всю ночь. Ясно. Все волнуюсь об России. Как там бедная она? Да что ж, вы эти делаете? А виновник? Генерал. Не интриган. Не аморал. Янтун. Скажу ему, честь цареву обосрал, аморал. Что вы, братцы? Я ж за вас! Потерял! А так и глаз! Где ж ты, я коды посмею супротив народных масс? Оправдаю, отслужу, отстрадаю, отсижу! К угнетающей верхушке больше не принадлежу! А виновница его? Нет опаснее врага. Перед ней сам Хорыныч так не змея, а мелюзга. Ну-ка, где ты, ягода? Погляди людям в глаза. Лично я не удержу тебя. Врежу саблей два раза. Я фальшлюрный Еремин. У меня есть документ. Я вообще могу отсюда улететь в любой момент. За жару или за пургу. Все бронят меня, коргу. А вы мне вреда не больше, чем в рымашке. Ну случайно. Ну, шутя. Сбилась верного путя. Ну, ведь я дитя природы. Пусть дурное, но дитя. Коль судить, да тех двоих соучастников моих. Ян-то я по виду нечисть. А по сути... Ну, я ушла и выйду!
учинить над вами суд! Ой, ой. Ой. Пощади меня, старелец! А? А, нет, я мерзавец. Я подлец. О, а я сошлю себя в Воронеж. Я сошлю себя в Ялец. Только не на Магадан. Ян-то мне не по годам. Я пока туда доеду, опасаюсь, дубу дам. Ну, Сызнаю свою вину, меру, степень, глубину, и прошу меня направить в текущую войну. Нет войны! Нет войны! Я все приму. Ссылку, каторгу, тюрьму. Но желательно в июле и желательно в Крыму. Угу. А куда ж меня? Вдову. Разве так что... Его! Я и так уж на отшибе. Дальше некуда живу. Мне для отдыха души подошли бы... Тетюши! Там в смысле медицины травы больно хороши. Бадью. Ты не в море, я отью! А пойдетеся бадьёю, не давать же вам ладью. И носи их океан прям на остров. На буян. Ну, а чтоб не одичали? Вот вам личный мой баян. Не играйте, не рожда! Но какая-никакая культура им нужна! Ож ты наш царь, государь, воевода! Ты поехал воевать, и да зря не печили на палате со своим братом, с ухватом! Государь, воевода, воевал ты в углу на лопате, на добром коне, на печати, на заплечном таракане. За хорошим ружьем, с дубиной, да он за острым копьем, с ребятюшком, да он за лютыми зверями, да он за серыми сушами, копыков и не подоспели, но воеводу, что выше взяли. Царя. Ах, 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 ах.
проблемы, глыбохода фонаря. Ты наказанный судьбой за коварство и разыбой. Это он, упырь проклятый, разлучал меня с тобой. Конец. И теперь мы можем смело отправляться под вянец. Брось, Алена! Не грусти. И маслами не хрусти! Ща, что любовь у нас не вышла, ты зато меня прости. Но поскольку я в долгу оставаться не могу, я тебе в твоем несчастье, как сумею, помогу. Я от тула до дрожка все обшарю до вершка. Хуч со дна тебя морского. А я... Да буду, Женечка. А я согласна. Только усё ж не любой мне будет гош. Я хочу такого мужа, на тебя, чтоб был похож. Будь он швед. А лишь нет. Лев. Ай, кузнец! У меня одно условие. Пусть он будет. Твой близнец! Я твой дружок не учту. Обязательно учту. Хоть такие экземпляры. Всем в России на счету. Что касается ума, дубликатов мне нема. Впрочем, это я надеюсь, ты заметила сама. Ну, да слово молодца, все ж не ожидешь холодца. Раз уж я пообещал тебе, раздобуду близнеца. Леденец! Ой! А мне! Нашел леденец! Ну,
сосед мой Колька. Чтобы помер, наконец. Ужу. Говори мечту! Ребята! Ну, у кого какая идея? Мне пломбиру. А мне сетра! А мне? Рассолу для нутра! Да. Ну, а мне, сосед мой Колька, чтоб не тужил до утра. Ну, ну, да не станет у вас мечты, чтоб без лобы и чаты.
ел и я на том пиру ел зернистую икру. Пров ел плов, Игнат салат, Аустин ел галантин. А Феодот Стрелец ел соленый огурец. А как съел он огурец, тут и сказки конец. А что, сказка дурна? То рассказчика вина. Изловить бы дурака, да отвесить тумака. А нельзя никак. Ведь рассказчик-то дурак. А у нас спокон веков. Ну нет суда на дураков.